давайте начнем завершающее наше заседание. Вот. Так, сейчас у нас тоже будет видео с субтитрами на флешке. Это выступление историка, сценариста, борца против фальсификации истории Второй мировой войны в Америке, Питер Кузник. Его предки, родные погибли все от рук евреев, немецких нацистов, и мы с ним на эту тему много говорили. Он настоящий такой боец, он уже не молодой человек, он читает лекции студентам. Итак, Питер Кузник, апокалиптический кошмар, атомная бомбардировка Хиросимы и Нагасаки и угроза будущему человечеству. Thank you for inviting me to address this meeting. I should warn you that my students have to sit through a 12-hour lecture on this topic. I'm going to try to consolidate this as much as I can. In a 2019 New York Times op-ed, former National Security Advisor Susan Rice wrote, "Following D-Day, my father was sent to the West Coast to prepare for deployment to the Pacific Theater. He was spared combat by President Harry Truman's decision to drop atomic weapons on Hiroshima and Nagasaki, provoking the Japanese surrender." In writing this, Susan Rice was either consciously or unconsciously perpetuating a lie that had been at the heart of American exceptionalism for now 75 years. The idea that dropping the atomic bombs was the only way to force Japanese surrender without a US invasion, that would have been extremely costly in terms of American lives and Japanese lives. The logic goes that therefore, the atomic bombs were not only justified, but they were actually the most humane way to end the war in terms of saving human lives. The sad truth is that the atomic bombs were not necessary to end the Pacific War, and that without the invasion, and that American leaders, starting with Harry Truman, were fully aware of this. In fact, Japanese leaders had for months understood that they could not win militarily. That was the understanding that had begun with the loss of the Battle of Saipan in July of 1944 and had continued through the end of the war. In February 1945, Prince Konoe, the three-time former Japanese prime minister, wrote to the emperor and said, "I regret to say that Japan's defeat is inevitable." In May 1945, Japanese leaders formally decided to approach the Soviet Union to try to help them secure better surrender terms from the US. They especially objected to the US demand for unconditional surrender, which could lead to the trial and execution of the emperor, who many Japanese considered a deity. As General Douglas MacArthur's Southwest Pacific Command wrote in a background briefing during the summer of July 1945, the execution of the emperor to them would be like the crucifixion of Christ to us. All would fight to die like ants. Realizing the importance of this, most of Truman's advisors urged him to change the surrender terms and assure the Japanese they'd be allowed to keep the emperor, which was in US interest after the war. But Truman instead relied on the one person, or the major person, who opposed that, and that was James Burns. Burns became Secretary of State on July 3rd, 1945. Burns kept warning Truman that if he let the Japanese keep the emperor, he'd be politically crucified. Americans were aware of Japan's desperation to end the war weeks, if not months, prior to dropping the atomic bombs. The US had broken Japanese codes and was intercepting Japanese cables, which repeated over and over again the Japanese desire to quit the war if they could get better surrender terms. Truman himself referred to the intercepted July 13th cable on July 18th as the telegram from the Jap emperor asking for peace. All of his close advisors shared that understanding.
American leaders knew that there was also another way to end the war without using atomic bombs, and that was to wait for the Soviet entry into the war. At Yalta in February of 45, Stalin finally acceded to US and British requests for the Soviets to enter the war 3 months after the end of the war in Europe, which would place the date around August 8th or August 9th. Allied intelligence had been saying for months that Soviet entry into the war would prove the death knell to the Japanese war effort. On April 11th, 1945, the Joint Intelligence Staff of the Joint Chiefs of Staff predicted, quote, if at any time the USSR should enter the war, all Japanese will realize that absolute defeat is inevitable. They repeated that on subsequent occasions. Little more than 1 month later, Japan's Supreme War Council drew a similar conclusion. Quote, at the present moment, when Japan is waging a life or death struggle against the US and British Empire, against the US and Britain, Soviet entry into the war will deal a death blow to the Japanese Empire. Over lunch on July 17th at Potsdam, Stalin assured Truman that the Soviets were coming in on time. Truman wrote in his diary, Stalin will be in the Jap war by August 15th. Finny Japs when that occurs. He wrote to his wife Bess the next day, the Russians are coming in, quote, we'll end the war a year sooner now. Think of all the kids who won't be killed. To Japanese leaders, the atomic bombings, horrible as they were, did not change the strategic equation. The Soviet invasion, which began at midnight on August 8th, 2 days after the bombing of Hiroshima, did change the equation. The Red Army, as expected, destroyed the once mighty Kwantung Army in Manchuria. When Prime Minister Kantaro Suzuki was asked on August 13th why Japan needed to surrender so quickly, he responded, Japan must surrender or, quote, the Soviet Union will take not only Manchuria, Korea, Karafuto, but also Hokkaido. This would destroy the foundation of Japan. We must end the war when we can deal with the United States, unquote. By this point, the US had firebombed 100 Japanese cities. Destruction reached 99.5% in the city of Toyama. The Japanese understood the US could wipe out their cities. Hiroshima and Nagasaki were two more cities that the Japanese leaders were prepared to sacrifice for the war effort. But the Soviet invasion represented the nightmare scenario that they had been desperately trying to avoid, and now it brought surrender. Post-war American mythmakers clung to the idea that the bombs made it possible to avoid the invasion. The number of American lives supposedly saved has kept climbing over the years from thousands to 100,000 to 250,000 to 500,000, and then in the words later of Truman and George H.W. Bush, to even higher numbers than that, 1 million and more. Few prior to Gar Alperovitz's path-breaking 1965 book, Atomic Diplomacy, dared acknowledge that the real target of the atomic bombings was not Japan, but the Soviet Union. Within 11 days of taking office on August 12th, 1945, on April 23rd, when Truman met with Molotov, he accused the Soviet foreign minister of having broken all of the Soviet agreements at Yalta. This was not true, but Roosevelt's friendly relations with the Soviet Union and post-war plans had been reversed in a matter of 10 or 11 days. As Brigadier General Leslie Groves, who directed the Manhattan Project, admitted, quote, there was never, from about 2 weeks from the time I took charge of this project, any illusion on my part that Russia was our enemy and the project was conducted on that basis. Burns told American scientists in late May
that the bombs were needed not to defeat Japan, but to drive the Soviets out of Eastern Europe. Others share that same message. The nuclear arms race soon began. Soviet leader understood why the bombs were dropped, and the world has been lucky to have survived as long as it has. The truth would occasionally, however, break through the dense cloud of falsehood surrounding the atomic bombs and the Japanese surrender. The official National Museum of the U.S. Navy in Washington, D.C., now clearly states in its display on the atomic bomb, quote, "The vast destruction wreaked by the atomic bombings of Hiroshima and Nagasaki made little impact on the Japanese military. However, the Soviet invasion of Manchuria on August 9th changed their minds. Few know that seven of America's eight five-star admirals and generals in 1945 are on record as saying that the atomic bombs were either militarily unnecessary, morally reprehensible, or both. No one has stated this more powerfully than Admiral William Leahy, who was Truman's personal chief of staff and chaired the meetings of the Joint Chiefs of Staff. Leahy said, "The Japanese were already defeated and ready to surrender. The use of this barbarous weapon at Hiroshima and Nagasaki was of no material assistance in our war against Japan. In being first to use it, we adopted an ethical standard common to the barbarians of the Dark Ages." General Eisenhower reported on his Potsdam conference with Secretary of War Stimson, quote, "I told them I was against it on two counts. First, the Japanese were ready to surrender and it wasn't necessary to hit them with that awful thing. Second, I hated to see our country be the first to use such a weapon." General Douglas MacArthur told former President Herbert Hoover that if Truman had accepted Hoover's May 1945 advice to change the surrender terms, quote, "the Japanese would have accepted it and gladly, I have no doubt," possibly ending the war a month or two sooner than actually occurred and saving more lives. But instead, as a scientist feared and warned, the Soviets interpreted the atomic bombings as ruthless acts of aggression against them. They knew better than anyone else of Japan's desperation to surrender. They knew that the atomic bombs were completely unnecessary from a military point of view. It was precisely the gratuitous nature of the bombings that haunted Marshal Zhukov's memories 26 years later, when he stated, quote, "It was clear already then that the U.S. government intended to use the atomic weapon for the purpose of achieving its imperialist goals from a position of strength in the Cold War. This was amply corroborated on August 6th and 8th. Without any military need whatsoever, the Americans dropped two atomic bombs on the peaceful and densely populated Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki." As physicist Yuli Karaton recalled, quote, "the whole Soviet government interpreted Hiroshima as atomic blackmail against the USSR, as a threat to unleash a new, even more terrible and devastating war." But Truman understood it, and he understood that it went even deeper, because Truman knew that he was beginning a process that threatened the future existence of life on this planet, and he said so on numerous occasions. When he was at Potsdam on July 25th and got the full briefing of how powerful the bomb test was in Alamogordo, he wrote in his diary, "This may be the fire destruction prophesied in the Euphrates Valley era after Noah and his fabulous ark. Not a more powerful weapon, not a more deadly weapon, but the fire destruction." And he said this on other occasions. To kill hundreds of thousands of innocent Japanese is a war crime. To launch the Cold War and the nuclear arms race is a horrible crime against humanity. But to threaten life on our planet completely with annihilation goes far beyond the other crimes that Truman committed. We've been living with this sword of Damocles hanging over our heads as a species ever since.
that reality persists today, which is why it's so essential to look again at the history of the atomic bombings and to once and for all remove this threat that hangs over Americans, Russians, Chinese, and everybody else on our planet. Thank you. Ну что ж, спасибо нашему коллеге, партнеру Кузнику. А сейчас я зачитаю текст, который нам прислал, вернее, он устно прислал, но мы сделали из этого текст, Жака Сапира, экономиста, известного очень во Франции, считающегося главным специалистом по экономике и вообще по российской такой действительности, но не мировоззренчески, а практически вот, по положению социально-экономической области. Он старший научный сотрудник Высшей школы социальных наук, директор Центра исследований индустриализации, является иностранным членом Российской академии наук. Он часто бывает, в общем, понимает по-русски, хотя предпочитает говорить не по-русски. Итак, Жак Сапир. Ну, я не буду приветствия зачитывать. Сейчас 2020 год. Прошло почти 75 лет после того, как на Хиросиму была сброшена первая атомная бомба. За ней последовала вторая, сброшенная на город Нагасаки. На самом деле два этих события ознаменовали начало второго 20-го века. Интересная мысль. Можно сказать, что тогда в действительности и завершился 19 век войнами между великими державами. Вместе с двумя атомными бомбардировками, в каком-то отношении знаменующими конец Второй мировой войны, мы в действительности вступаем в новую эпоху, эпоху сдерживания. Эпоху, когда всеобщие войны, в которых великие державы сталкиваются лицом к лицу, мобилизуя для этого всю свою мощь, становятся невозможными. Но это еще и эпоха, отмеченная стремительным и к тому же крайне разрушительным развитием феномена, получившего название «опосредованная война», «скрытая война». Итак, столь масштабное событие, как атомные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки, повлекло за собой рождение новой эры. Однако это порождает сразу вопрос, было ли это применение ядерного оружия необходимым? На эту тему, что совершенно нормально, ведутся крайне оживленные дебаты, и мы сами ведем их. В течение десятилетий одна из исторических школ, в основном американских, утверждает, что целью бомбардировки была не Япония, даже если Япония очевидным образом стала ее жертвой. Цель состояла в том, чтобы впечатлить и даже навести ужас на Советский Союз. Возможно, что элементы прото-холодной войны, зарождение которых ощущалось приблизительно с 1944 года, могли сыграть в этом событии свою роль. Тем не менее, стоит напомнить, какова была военная обстановка того времени и как оценивали ее военные, прежде всего американские. В целом, американские военные в тот период, то есть в конце июля, начале августа 1945 года, мало верят в эффективность применения ядерного оружия, продолжают полагать, что оно практически не повлечет за собой изменений военной стратегии, не считают его революцией в военном деле. Вот предыдущий оратор тоже об этом говорил. Только в конце 40-х, начале 50-х годов с наращиванием ядерного арсенала США они осознали важность этого оружия. Поскольку, напомним, и это крайне важно, в 45-м году у США было всего 3 атомные бомбы. Одна будет сброшена в ходе испытаний на полигоне в Аламо-Гордо, а 2 оставшиеся будут использованы против Японии. После бомбардировки Нагасаки у США не остается ядерного оружия и не появится нового до 1946 года. Итак, вопросы развития американской стратегии и состояния этой стратегии в 1945 году. Основная мысль в том, что единственным способом для США добиться капитуляции Японии была длительная кампания, которая, вероятно, унесла бы множество человеческих жизней. Для этого потребовалась бы высадка в Японии, известная как операция «Олимпик», запланированная на начало всего лишь 1946 года. Для американских военных, идет ли речь о сухопутных войсках или флоте, очевидно, что эта операция повлекла бы за собой огромное число человеческих потерь, разумеется, американских, но еще и японских. По оценкам того времени, составленным на основе высадки американского флота и сухопутных войск на островах Иводзима и Окинава, на основе этого опыта американцы полагают, что их потери составят от 300 тысяч до 500 тысяч солдат, а японские от 5 до 8 миллионов аж.
Можно задать вопрос, зачем американцы намеревались проводить операцию «Олимпик»? Ведь, как нам известно сегодня, однако не очевидно, что это знание было широко распространено среди американской военной бюрократии того времени. Операции с участием подлобов и минированием портов по всему японскому побережью на самом деле уже фактически повлекли за собой обрушение японской экономики. Японская экономика летом 1945 года была лишена большей части своих сырьевых ресурсов. Она осталась без нефти с тех пор, как союзники, американцы и британцы, определенным образом восстановили контроль над Индонезией. У нее не осталось угля, кроме как на Хоккайдо, поскольку поставки из Китая, главного источника угля для японской экономики, срывались из-за американских подлодок или мин, которые американцы разрывали в японских портах. Короче говоря, японская экономика рушилась. Одновременно в Японии возникали предпосылки для массового голода. Избежать его удалось только благодаря капитуляции Японии. Но всего этого политическое руководство не знает или не может оценить значимость происходящих событий. При этом сами военачальники осознают, что кампания с участием подводных лодок и минирование японских портов дали результат, но не понимают значения этого успеха. Итак, все лидеры того времени полагают, что единственный способ добиться капитуляции Японии – самим высадиться на ее берегах. И логично предположить, что это окажется крайне дорогостоящим мероприятием. Поэтому даже если по прошествии времени мы можем сказать, что применение ядерного оружия в каком-то смысле не было прямой необходимостью, военному и гражданскому руководству США оно казалось неизбежным. Поэтому, потому что США все более настойчиво обращается к Советскому Союзу с просьбой вступить в войну с Японией, что и происходит в начале августа 1945 года. Понимать надо, что готовность США предоставить Советскому Союзу противолодочные десантные корабли по системе Ленд-Лиза была обусловлена расчетом на то, что участие Советского Союза облегчит капитуляцию Японии. Сегодня мы знаем, что наступление советских войск против японских сил Маньчжурии, получившей название «Маньчжурская операция», повлекло за собой, помимо всего, крах верхушки японского военного руководства. Японцы не предполагали, что станут объектом нападения СССР. Почувствовать приближение этого нападения они смогли лишь в мае-июне 1945-го. Кроме того, они сильно недооценивали эту опасность, предполагая, что СССР не сможет осуществить нападение ранее 1946 года. Итак, наступление СССР бесспорно сломит японское сопротивление в Маньчжурии, поможет японским военным, как и гражданскому руководству страны, осознать, что продолжение войны превратилось в трагическую бессмыслицу. Тем не менее, ни один из двух военных союзников, ни США, ни СССР, не в состоянии понять, что на уме у японского руководства. При этом Советский Союз в момент нападения на японские силы уже готовит высадку на севере Японии. Таким образом, все исходят из идеи о том, что японцы будут вести войну до победного конца и не согласятся на капитуляцию, пока союзные войска на самом деле не войдут в Токио. Это, как мы знаем, сегодня было неправдой. Мне кажется, данные говорили, что наше руководство более осведомлено было об этом. Вот. Неправда, что японцы долго собирались сопротивляться, он говорит. Он с нами согласен. Но ни американское, ни советское руководство в ту пору никак не могло знать. Именно поэтому Трумэн решился на использование против Японии двух оставшихся у него атомных бомб, единственного оружия, бывшего в его распоряжении, с целью продемонстрировать японскому руководству американскую мощь определенной степени бессмысленности продолжения войны. С этой точки зрения не будет ошибкой утверждать, что в совокупности нападение СССР в августе и сброс двух атомных бомб решительным образом повлияли на решение японского руководства просить капитуляции. Если вернуться к вероятности применения этого оружия, в том числе с целью впечатлить Советский Союз, то это возможно. Однако нужно понимать, что в те времена американская верхушка знает о ядерном оружии примерно столько же, сколько советская. Другими словами, их знания относительно малы. Им известно, что речь идет о крайне мощном оружии, однако они еще не почувствовали тех радикальных изменений в военной стратегии, которые последуют за созданием этого оружия. При этом выходит, что СССР, скорее всего, хорошо осведомлен об американских разработках и находится на равных с американским руководством по части знаний о ядерном оружии. СССР также знает, что у США не будет ядерного оружия до 1946 года. То есть, как только они использовали третьи бомбы, у них его не осталось на время. Они знают, что производство ядерного оружия в 1946 не будет масштабным, всего несколько бомб, и что в действительности арсенал ядерного оружия достаточный для причинения Советскому Союзу невосстановимого ущерба появится у США вообще не ранее 1948-1949 года. Другими словами, в случае ядерного блефа со стороны американского руководства, советские лидеры были бы в состоянии определить, что это был именно блеф. Ну, собственно, вот
что Сталин так, по-моему, и показал. Нет, ну он опасался. Да, последний, нет, ну понятно, тут не опасаться нельзя. Последний аргумент. Здесь речь идет о знаниях, которые я получил лично в 93-95 годах. Отец одного моего русского коллеги во времена Второй мировой войны был пилотом. В 95 году он умер, я встречался с ним трижды. И поскольку он от своего сына он знал, что я пишу книгу о маньчжурской операции, он рассказал мне, как он в качестве пилота разведывательной части был прикреплен к специальному отделению, самолеты которого взлетали с аэродрома близ Владивостока. И это отделение, оснащенное самолетами Туполева особой конфигурации, предназначенной для особо длительных разведывательных миссий, осуществляло полет над Нагасаки с целью проверки последствий применения ядерного оружия. По его словам, не исключено, что в этом участвовали советские ученые, и что они даже оборудовали самолеты системами, ну, конечно, в ту пору довольно примитивными, позволяющими самолетам собирать частицы пыли, чтобы иметь возможность оценить, мы знаем, что это делается с помощью частиц пыли, мощь этого оружия. Другими словами, это, возможно, доказывает, что Советский Союз, даже если с фактическим производством ядерного оружия он запаздывал, ведь мы знаем, что взрыв первой советской бомбы произойдет только в 49-м, на самом деле довольно далеко продвинулся в знании и мастерстве, необходимых для того, чтобы обзавестись ядерным оружием. Это означает, что для советского руководства Сталина, Молотова и других членов правительства это не стало сюрпризом. Они были довольно хорошо осведомлены, можно сказать, что их уровень знаний был недалек от того, которым обладало гражданское руководство США. Напоминаю, что сам Труман узнал о существовании ядерной программы и уровне ее прогресса, то есть стадии прогресс в английском языке означает не прогресс вовсе, а статус, так сказать, в каком состоянии находится. Это я как редакторы в целях отчетов ООН вспоминаю. Вот, то есть о том, что бомбы готовы, только после смерти Рузвельта, когда он как вице-президент стал его преемником. Итак, вот что происходило вокруг бомбардировок Хиросимы и Нагасаки. Напоминаю, возвращаясь к сказанному выступлению, что эти бомбардировки кажутся мне особенно важными, поскольку даже это, если еще не было известно, они знаменовали вступление в новый мир, мир сдерживания. С этой точки зрения символично, что примерно в 40-е и 50-е годы появились три вещи. Две сразу по окончании войны, одна немного позже. Первое – это ядерное оружие, то есть способность разрушать, способность уничтожить всю цивилизацию. Вторая важная вещь – это пенициллин, которому не уделяют достаточного внимания, при том, что впервые у человечества появляется лекарство, в целом эффективное против всех болезней, вызванных микробами. На вирусы пенициллин не действует. С развитием антибиотиков медицину ждет гигантский прогресс. Другими словами, человечество, получив способ уничтожить себя, приобрело также способ массового излечения. И третья революционная вещь – распространение оральной контрацепции. Простите, если бы 30 лет назад я бы этого не могла произнести. То есть надежный способ, что значит ученый, да. То есть надежный способ, значит, контрацепции получит широкое распространение сначала в США, а затем постепенно в остальном мире. Другими словами, в течение десятилетия человечество получило три новых способности. Способность саморазрушения, самоизлечения и потенциальную способность регулировать ритм своего развития. Как мы воспользовались этими тремя возможностями? Очевидно, что об этом вся история второй половины 20 века. Ну что, очень интересно, но в виде задаваемых самому себе вопросов и ответа, как если бы мы взяли то одну версию, то вторую, то третью. И в этом отношении это очень такой как раз подход научный, потому что, наверное, все соображения всех трех, так сказать, версий присутствовали одновременно, но в итоге неоспоримым является то и в косвенной, и в прямой форме, и у Кузника, и у Сапира, там прямой здесь признавалось, что все-таки решающим без наступления в Маньчжурии, как говорится, ничего бы... и она была не, для капитуляции она была излишней, потому что они были готовы, уже настолько измучены, истощены и так далее. Вот такой у нас вот тоже коллега и партнер Жак Сапир. Вот. Ну а теперь я должна отойти, дать интервью и передаю бразды модерирования Анатолию Аркадьевичу. Бурану. Да, сейчас я... Так. Следующим вашему вниманию представляется выступление Сергея Олеговича Буранок, доктора исторических наук, профессора Самарского государственного социально-педагогического университета, на тему
Хиросимы и Нагасаки в оценках периодической печати США 45-го года. Это как раз тот исследователь, который участвует в книге, которую мы сегодня вам презентовали. Этот подход очень интересен у него, потому что я был у него официальным оппонентом его докторской диссертации и с интересом прочитал о том, как в Соединенных Штатах была воспринята атомная бомбардировка японских городов. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Сергей Олегович Буранок, доктор исторических наук, профессор Самарского государственного социально-педагогического университета. Предмет моего выступления сегодня – это особенности того, как воспринимала и реагировала периодическая печать Соединенных Штатов на использование атомных бомб в Хиросиме и Нагасаки. Здесь можно выделить несколько этапов эволюции оценок данного события. Первый этап, это он очень маленький и компактный, 6 августа 1945 года. Сразу необходимо отметить, что и президент Трумэн, и администрация Белого дома тщательно подготовились к информационному освещению первого в истории применения атомного оружия против противника, и Белый дом подготовил особое заявление президента Трумэна. В ведущие информационные агентства были разосланы заранее подготовленные материалы, поэтому буквально спустя пару часов после использования атомного оружия в Хиросиме многие газеты Соединенных Штатов выходят с первыми сообщениями об этом событии. Информация была в целом в первую очередь представлена в маленьких провинциальных изданиях, которые успели быстрее переориентироваться и подготовиться к новым информационным сообщениям, такие как Pittsburgh Press, Telegraph Herald, Reno Evening Gazette, Pittsburgh Post Gazette. Они на первой же полосе 6 августа написали первые и опубликовали первые заметки, сообщения о том, что Хиросима уничтожена сверхсекретным новым супероружием американцев. И рядом же на первых же страницах публиковалось заявление Белого дома, где Хиросима была названа военной базой японской армии. Второй момент. Хиросима была представлена Трумэном как исключительно месть за Пёрл-Харбор, что японцы начали войну 7 декабря 1941 года, а 6 августа 1945 года мы, американцы, смогли им отомстить. Третий момент в заявлении, который очень понравился прессе Соединенных Штатов, это цена атомного оружия. Оказывается, многие журналисты это подчеркивали, разработки велись в течение нескольких лет и стоили 2 миллиардов долларов. И четвертый общий момент всех газетных публикаций и заявление Рузвельта 6 августа 1945 года, что атомное оружие разрабатывалось в строжайшем секрете от Советского Союза. Потом к этим публикациям и комментариям заявления Трумэна присоединилась и центральная пресса, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, Wall Street Journal, и везде был примерно одна и та же модель восприятия этого события как восторг. Но тоже было две особенности, которые стоит отметить. 6 августа ни одна газета не написала, что Хиросима может быть финальной точкой войны. Это скорее рассматривали как один из этапов еще длительного противостояния с Японией, и пресса Соединенных Штатов готовила граждан, что война даже после использования атомного оружия еще будет долгой. И второй момент – это подчеркнутое забывание Советского Союза. Ни о его роли в уничтожении военной мощи Германии, ни о союзнических обязательствах открыть фронт против Японии 6 августа 1945 года американская пресса не вспоминала. Второй этап восприятия или эволюции восприятия атомного оружия – это 7-9 августа, когда наблюдается две главных информационных тенденции. Первое – это Белый дом, агентство Associated Press продолжают раскручивать тему сверхсекретного атомного оружия, поставляя в газеты новые фотографии
новые данные об оружии и даже фотографии самого атомного взрыва и уничтоженной Хиросимы. Но вторая информационная тенденция идет в противовес этой. Две газеты, Miami News и Milwaukee Journal, представляющие, так скажем, прессу уже более крупного ранга, но не дотягивающую до столичной. Тираж данных газет был 200-300 тысяч экземпляров, но они были ежедневные. И вот эти два издания 7 августа печатают противоположную информацию, которая идет вразрез с тем образом Хиросимы, который представляет Белый дом. Журналисты двух данных изданий выяснили, что Хиросима никакая не военная база, а обычный японский город. Поэтому журналисты сразу же называют новое оружие варварским, операцию по уничтожению города аморальной, а президента, который разрешил эту аморальную операцию, процитирую Miami News, потерявшим цивилизационный облик, и Америка могла закончить войну по цивилизованному образцу, но решилась на варварский. И вот с этих двух изданий, 7-8 августа 1945 года, начинается очень резкая и усиленная критика атомного оружия, которая теперь однозначно воспринимается американской прессой как негативная, и самого образа президента, его начинают сравнивать с Рузвельтом, и Трумэн здесь явно проигрывает ввиду вот своей кровожадности, алчности, стремления испытать новое сверхоружие. Добавляет в эту критику 8 августа 1945 года информация о том, что Советский Союз объявляет войну Японии. И на страницах почти всех американских газет это очень хорошо видно, как критика атомного оружия перерастает в восхищение действиями Советского Союза. Я для этого выступления прочитал, проанализировал публикации 200 американских наименований газет за 8 августа, получается по 3-4 из каждого штата, и ни в одной не обнаружил критики действий Советского Союза. Объявление войны Японии 8 августа воспринималось американскими журналистами как сверхважное событие. И сразу был поставлен вопрос, вот это и будет финальная точка в войне с Японией. Даже Трумэн отреагировал на это известие, совсем не в духе холодной войны, так скажем. Он объявил специальную пресс-конференцию журналистам, на которой заявил, что Россия объявила войну Японии. Это все. И на этом пресс-конференция прервалась, потому что это документально запечатлено. Американские журналисты сразу начали выбегать из зала к телефонам, судорожно ловя воздух, как было написано в некоторых изданиях, с криками о боже мой, надо быстрее об этом сообщить». И действительно, 8-9 августа действия советских войск, сначала предполагаемые, потом реальные в Маньчжурии операции, становятся главной темой всех американских газет. Почти во всех изданиях наблюдается следующее соотношение. Одну треть информации занимают материалы об использовании атомного оружия. Сначала о Хиросиме, потом о Нагасаки. И две трети всех выпусков составляют описание, аналитика, прогнозы того, как будет Советский Союз побеждать Японию. Соответственно, изменяются и карикатуры. Теперь снова на них впервые с мая 45 года в центре внимания Сталин. А атомная бомба постепенно отходит даже не на второй, а на третий план. Попытка 9 августа администрации Белого дома переломить информационную ситуацию путем вброса новой сенсационной, по их мнению, информации об уничтожении Нагасаки, фотографии интервью пилотов, информации о том, как разрабатывалось атомное оружие, реально ничего не меняет, потому что 9 августа начинается наступление советских войск в Маньчжурии, и именно сводки с этих событий занимают первые полосы американских газет, сообщая американцам о том, как быстро продвигаются советские войска в Маньчжурии. И я сравнил публикации в прессе за 8-9 августа с письмами обычных американцев, в основном то, что жены писали на фронт своим мужьям на Тихом океане. И везде прослеживается одна и та же тенденция, что американские граждане называют Советский Союз
я процитирую, лучшей страной на свете, ну, после Соединенных Штатов, и что действия Советского Союза позволят вернуть наших парней домой. Вот это было во многих и многих десятков писем подобное настроение. А успехи и очень быстрые успехи советских войск в Северном Китае только усиливают этот положительный образ Советского Союза, который, вопреки информационным тенденциям Белого дома и Associated Press, стал формироваться на страницах американских газет. И наступает третий, заключительный этап борьбы, можно даже сказать, за образ атомного оружия. Это 10-15 августа. Здесь можно наблюдать на страницах американских газет скоординированные усилия United Press, информационного агентства, Associated Press и администрации Белого дома, которые начинают публиковать и тиражировать во многих и многих изданиях статьи с критикой действий Советского Союза, проскальзывают даже сравнение Сталина с Муссолини, что Советский Союз слишком поздно вступил в войну с Японией, точно так же, как поздно Италия в 1940 году объявила войну Франции. Маньчжурию теперь называют американские журналисты Польшей Дальнего Востока, что именно из-за нее начнется главный послевоенный конфликт. И самые большие опасения, правда, они высказываются очень редко, что из-за действий Советского Союза Китай может покраснеть и завершиться мечта коммунистов, как писали американские журналисты, по мировой революции. 5 дней можно наблюдать очень амбициозную и развитую пропагандистскую кампанию по принижению роли Советского Союза и по увеличению роли в общей победе Америки и атомного оружия. Завершается все это 15 августа публикацией тоже очень большой серии статей и в провинциальных, и в центральных американских изданиях с новостями, что Япония готова капитулировать. И здесь образ атомной бомбы предстает совершенно другим. Американцы напрямую пишут, что Хиросима и Нагасаки разрушили старую Японию милитаристскую и заложили фундамент для новой демократической Японии. Поэтому к сентябрю 1945 года Советский Союз уже воспринимается американскими журналистами, газетами, читателями как один из главных виновников, возможно, будущего нового конфликта, а атомное оружие как средство распространения демократии. Спасибо, благодарю за внимание. Так, коллеги, следующим будет выступление Дмитрия Викторовича Суржика, кандидата исторических наук, старшего научного сотрудника Центра по изучению войн и геополитики Института всеобщей истории РАН. Тема «Атомные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки. Военные преступления? Вопрос». Дискуссия продолжается. Прошу. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Дмитрий Суржик. Я представляю доклад «Атомные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки. Военные преступления?» Дискуссия продолжается. Дискуссия о том, являются ли атомные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки оправданными, или же, наоборот, являются военными преступлениями, до сих пор волнует американское общество и американских историков. Поводом к возобновлению дискуссии послужил визит президента США Барака Обамы в Хиросиму 27 мая 2016 года. Это был третий официальный государственный визит американского лидера в страну восходящего солнца. Ранее Японию посещали со своими супругами президент США Джордж Буш-старший в январе 92 года и Билл Клинтон в апреле 96 года. В ноябре 2017 года в страну с официальным рабочим визитом прилетал президент Трамп. В отличие от него, визит Барака Обамы был менее официальным, менее деловым и более эмоциональным. Обама выступил перед японской аудиторией, состоявшей как из переживших бомбардировку, так и из их потомков, у мемориала мира в Хиросиме. В своей речи он сказал, что, цитирую, «технологический прогресс без аналогичного прогресса гуманитарных институтов может погубить нас». Конец цитаты. А технологии, подобные разработке ядерного оружия, цитирую, «также требуют моральной революции». Конец цитаты. Во время пребывания в японской земле первого чернокожего президента США, там даже собралась манифестация с требованием извинений за атомные бомбардировки. Но кортеж президента провезли мимо и даже не показали ему.
И Обама, несмотря на морализаторство, участие в траурной церемонии и обнимание с японцами, пережившими лучевую болезнь по вине американцев, официального извинения так и не принял. Напротив, он дал понять присутствующим, что это японцы виноваты в начале Второй мировой войны и, соответственно, в судьбе Хиросимы и Нагасаки. Ведь, несмотря на высокоразвитую культуру, они поддались, цитирую, тому же природному инстинкту доминирования и завоеваний, который служил источником конфликтов самых первых племен. Конец цитаты. Американские корреспонденты, освещавшие визит, также отметили несоответствие между словами о безъядерном будущем и делами президента Обамы, который медленнее других его предшественников с 1991 года сокращал ядерный арсенал. Японское руководство решило не поднимать перед американским лидером очередное убийство американским военнослужащим молодой японки, которое произошло незадолго до этого. Напротив, было сделано все, чтобы показать тесное сотрудничество двух стран и теплые отношения между их лидерами. За две недели до визита, как только о нем стало известно общественности, основатель и президент Американского либертарианского просветительского фонда «Будущее свободы» Якоб Хорнбергер выступил с большой статьей. В ней он остановился на непоследовательности американского правосудия, осудившего лейтенанта Келли за бойню в Сангми, но отказывающегося признавать такими же военными преступлениями атомные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки. Статья Хорнбергера заканчивается выводом. Настоящая причина, по которой так много американцев отказывается верить, что ядерные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки были военным преступлением, заключается в неспособности или нежелании признать, что их американское собственное правительство было способно и действительно совершило тяжкое военное преступление, преднамеренное убийство некомбатантов, в основном женщин, детей и стариков. По мнению многих американцев, пишет Хорнбергер, на это, то есть на военные преступления, способны только иностранные правительства, но никак не свое. Конец цитаты. Таким образом, можно сказать, что американская исключительность продолжает существовать как образ мысли. Год спустя, после визита Обамы на японскую землю, влиятельный столичный еженедельный журнал Washington Examiner устами своего обозревателя Филиппа Вегмана провозгласил: «Атомная бомбардировка Хиросимы была ужасна, но она не была военным преступлением». Конец цитаты. В качестве оправдания хорошо знакомы аргументы спасения жизни американских военнослужащих, которые были избавлены от кровопролитных боев на японских островах. Ведь, как полагает автор, атомные бомбардировки, я цитирую, не были беспорядочными, и японское население не было гражданским. Высадка на основную территорию Японии могла наверняка перерасти в кровавую баню, пишет Вегман. В стране народа камикадзе американские солдаты неизбежно пали бы жертвой призванных на военную службу стариков с бамбуковыми копьями и детей со взрывчаткой. Хотя и ужасная своими одномоментными последствиями, ядерная бомбардировка помогла избежать кровавых уличных боев с мобилизованным гражданским населением. Конечно, уничтожение двух городов было гуманнее, пишет Вегман, чем истекать кровью, продвигаясь по стране восходящего солнца. Конец цитаты. В подтверждение своих слов автор приводит характеристику Хиросимы и Нагасаки из официального доклада Инженерного корпуса армии США, который называется «Атомные бомбардировки Хиросимы и Нагасаки». Доклад был подготовлен по указанию генерала Лесли Гровза. В этом документе Хиросима описывается, в частности, цитирую, как «важный в военном отношении город». В нем находилась штаб-квартира 2-й армии, которая руководила обороной всей Южной Японии. Город использовался как узел связи, склад и пункт комплектования новых воинских частей. Как говорилось в одном японском докладе, продолжают американские инженеры, наверное, более 1000 раз за время войны жители Хиросимы продолжали войска, уплывающие из гавани, приветственным криком «Бонзай». Население Хиросимы, я продолжаю цитату, ранее достигало максимума в 380 тысяч человек, но непосредственно перед атомной бомбардировкой оно значительно сократилось из-за систематических эвакуаций, проводимых японскими властями. Во время атаки население составляло примерно 255 тысяч человек. Эта цифра основана на количестве зарегистрированных для получения рационов.
Таким образом, население Хиросимы сопоставимо с городом Провиденс в Род-Айленде или столицей штата Техас Далласом. Конец цитаты. Нагасаки американские военные инженеры описывали как, цитирую, один из крупнейших морских портов, имевших большое значение в годы войны из-за своей высокоразвитой многоотраслевой промышленности, в том числе производство артиллерии, кораблей, военного оборудования и других военных материалов. Конец цитаты. Как пишут современные исследователи, для определения цели бомбардировки Лесли Гроф создал специальный комитет из сотрудников Манхэттенского проекта и военно-воздушных сил США. Комитет имел целью, я цитирую соответствующий документ, максимизировать влияние от любого использования атомной бомбы с тем, чтобы показать японскому правительству, что оно может вызвать огромные бедствия. Конец цитаты. Соответственно, были разработаны критерии для претендентов на бомбардировку. Стратегически значимый крупный город между Токио и Нагасаки, не менее 3 миль диаметром, не затронутый предыдущими бомбардировками союзников, без лагерей для военнопленных антигитлеровской коалиции. Таким образом, было отобрано 17 городов. Как видим, американские военные преследовали цель устрашения руководства и населения Японии. О последнем говорилось в ходе последовавших совещаний военных с Труменом. Вряд ли эти аргументы сегодня могут кого-нибудь убедить в необходимости атомных бомбардировок городов с населением в сотни тысяч человек. Но тогда, в 1945 году, эти бухгалтерские калькуляции убедили. Интересно отметить, что американский национальный исторический парк «Манхэттенский проект», открытый в 2015 году, почти сразу же оказался под огнем критики японского общества распространения исторических фактов. Причиной послужило то, что в экспозиции, посвященной атомным бомбардировкам Хиросимы и Нагасаки, ничего не говорится о гражданских жертвах. Ведь так посетителям станет очевидна преступность этой акции. Как видим, аргументы противников покаяния перед Японией основаны как на исторических документах, так и на концепции собственной исключительности. В то же время сторонники покаяния перед Японией апеллируют к гуманистическим принципам. Тем самым, которыми руководствовались советские генералы, приказывая не использовать артиллерию и ковровые бомбардировки против европейских городов. Как сказал Уинстон Черчилль, история будет ко мне благосклонна, ведь писать ее буду я. И нынешнюю историю Второй мировой войны пишут победители в Холодной войне. Россия имеет возможности для того, чтобы отстаивать свою позицию по историческим вопросам на международной арене. Но для этого надо системно работать на основе диалога с экспертами-историками. Благодарю за внимание. Продолжаем нашу работу. Вам предлагается видео с выступлением Бертолази Элизео, да. Политолог, кандидат антропологии из Италии. Тема его выступления сформулирована таким образом. «О Боже, что мы сделали? Возможно ли раскаяние?» Знак вопроса. Что сделали американцы 75 лет назад? Они сделали что-то, что не имеет никакого сравнения за всю историю человечества. Те, что были запущены 6 августа на Хиросиму и 9 августа на Нагасаки, были не только самыми мощными бомбами, сброшенными в войне, они были и остаются пропастью, над которой мир все еще танцует сегодня. Хиросима 6 августа 1945 года атомная эра началась. По некоторым оценкам, около 80 тысяч мирных жителей погибли в Хиросиме впервые несколько секунд после взрыва. Никому в истории не удавалось убить так много людей за такое короткое время. Мы говорим о секундах. Это рекорд, американский рекорд. Но ужас не только в этих цифрах, потому что впервые в истории войны военные устройства
создала вокруг себя невидимое смертельное кольцо в форме радиации, которое продолжает убивать людей в ужасных страданиях в течение последующих месяцев и лет. Количество жертв, связанных каким-то образом с этим взрывом, оценивается более 200 тысяч. Боже мой, что мы сделали? Это были те немногие слова, которые второй пилот американского самолета «Энола Гей», Роберт Льюис, писал в бортовом журнале, когда самолет после изменения курса возвращался на базу Тиньян на Марианские острова. После леденящего взрыва первой атомной бомбы, так называемого Little Boy, который только что просто распилила, испарила 80 тысяч человек, эти слова стали первым лучом человечности. Внезапным угрызением совести запоздалого осознания и рассуждения. Ну, уже поздно. Тем не менее, этот опыт оставил не на всех американских членах экипажа одинаковые глубокие следы. Пол Тибет, например, это командир, был уверен, что поступил правильно. Барак Обама в 16 году приехал в Хиросиму. Он был первым американским президентом, сделавшим это спустя более полувека после взрыва. Однако на американской стороне никогда не было никаких признаков раскаяния. И даже на мемориальной доске перед самолетом «Энола Гей», которая сейчас хранится в музее, написано: этот самолет запустил первое атомное оружие, использование в бою на Хиросиме, Япония. Все. А бой? Против кого? А по количеству жертв? А разрушений? Ничего. Ни один из виновников не предстал перед военным или гражданским судом. Но стратегическая бомбардировка не была американским изобретением. Они были теоретизированы британским сэр Хьюг Тренчард, который утверждал, что в современной войне хорошей и справедливой идеей является поражать не только самые важные военные и промышленные цели, но и гражданские цели, чтобы ослабить страну и уничтожить все народное сопротивление. Ну, безнаказанности не ограничивается резней двух атомных бомб. Так считали. Произошли американские бомбардировки против итальянского гражданского населения. Американские бомбы в школе района Горла в Милане. 184 ребенка погибли. Бомбардировки на Монте-Кассино и так далее, и так далее. 75 лет назад война закончилась, как и все войны. Но были преступления серии А и серии Б. Хорошие бомбы и плохие бомбы. Жертвы, которые мы помним, и жертвы, которые забили. Осужденные за военные преступления и никогда не судимые. Но измельченные, сожженные, испаренные, расплавленные мертвецы в ужасе Хиросим и Нагазаки продолжают требовать правосудия и смотреть на совесть американцев. Следующее выступление Юрия Вадимовича Тавровского –
профессора Российского университета дружбы народов и Московского государственного лингвистического университета, вице-президента Евразийской академии телевидения и радиовещания, постоянного члена Изборского клуба. Тема «Тень Хиросимы над Китаем. Влияние атомной бомбардировки на политику поколений китайского руководства». Пожалуйста. Спасибо. Китай попал на карты американских разработчиков ядерных ударов вскоре после победы коммунистов над гоминьдановцами и провозглашения КНР 1 октября 1949 года. В то время уже разрабатывались планы ядерных атак против Советского Союза, это план «Дропшот» и другие. Потеря Китая вызвала ярость американского истеблишмента, которая приняла форму маккартизма внутри самих Соединенных Штатов и подготовки к реваншу гоминьдановцев при всесторонней американской поддержке. В тот раз бомбардировка Китая не состоялась благодаря приобретению Советским Союзом собственной атомной бомбы 29 августа 1949 года и подписанию 14 февраля 1950 года Советско-Китайского договора, который предусматривал всестороннюю помощь нашему союзнику. Масштаб нависшей угрозы стал понятен Мао Цзэдуну во время пребывания в Москве в зимние месяцы 1949-1950 года. В своей резиденции Сталин показал китайскому гостю съемку, документальную съемку испытания первой советской атомной бомбы. Реакция Мао Цзэдуна была предсказуема. Он не испугался. Зато изъявил желание получить новое оружие от старшего брата. Сталин тоже не сильно опасался американского атомного арсенала. У него уже была своя бомба. А угроза суперкрепости Б-29, уничтоживших Хиросиму и Нагасаки, уменьшалась благодаря новым реактивным истребителям МиГ-15. В следующий раз Китай оказался на грани ядерной атаки после добытых большой кровью успехов китайских народных добровольцев в Корее. Американскими войсками командовали те же генералы, что стерли с лица земли десятки японских городов весной 45-го, сожгли напалмом Токио, сбросили атомные заряды на Хиросиму и Нагасаки. Китайские эксперты считают, что американцы готовились нанести ядерный удар по КНР именно в годы Корейской войны, это 50-53 год. Об этом говорится, например, в приложении «Историческое обозрение» в газете «Жэньминьчжибао». Два других случая, тот же источник, относят к марту 55-го и к августу 58-го года. Артиллерия НОАК начала обстрелы подконтрольных Тайвэю островов в Тайваньском проливе. США ввели в пролив корабли 7-го флота, и мир оказался на грани глобального кризиса, ведь Китай находился под ядерным зонтиком Москвы, а Тайвань под американским. Как выяснилось позже, советское руководство даже не было проинформировано о готовящейся операции, ведь в КНР начинался большой скачок. Понимал ли Мао Цзэдун возможные последствия проекции своего большого скачка на международную арену? Скорее всего, да. Но он считал ошибочным курс после сталинского руководства в Москве на мирное сосуществование. Он даже видел положительные стороны в атомном апокалипсисе. Выступая на совещании представителей коммунистических и рабочих партий в ноябре 1957 года в Москве, Мао Цзэдун заявил, что если в случае мировой ядерной войны половина человечества будет уничтожена, то еще останется половина. Зато империализм будет полностью уничтожен. И во всем мире будет лишь социализм. А за полвека или за целый век население опять вырастет даже больше, чем наполовину. А понимал ли Мао Цзэдун разрушительную силу ядерного оружия? Отлично понимал. Еще со встречи со Сталином. Однако развернувшаяся Корейская война отвлекла внимание и ресурсы китайцев от начала работы. Но уже в октябре 1954 года, в ходе визита Хрущева в Пекин, Мао выразил надежду, что советская сторона окажет помощь в исследованиях ядерной энергии и создании ядерного оружия. Уже весной 1955 года в Москве появилась делегация физиков и инженеров из Пекина. 27 апреля было подписано соглашение о поставке
экспериментального атомного котла и ускорителя элементарных частиц, оказание помощи в монтаже и пуске котла, а также о безвозмездной передаче научно-технической документации. Одновременно с началом ядерной программы в Пекине озаботились и созданием ракетного оружия. В начале 1956 года министр обороны Пен Дехуай обратился через советское посольство с просьбой предоставить необходимые документы и материалы. Примерно в то же время из Америки в Китай таинственным образом прибыл полковник военно-воздушных сил США Тянь Цюэсэнь. Он был ведущим исследователем лаборатории реактивных двигателей Технологического института в Калифорнии и входил в американскую миссию по изучению и конфискации достижений германских специалистов в области ракетостроения после войны. Уже в Пекине он подготовил реализованные вскоре предложения по созданию авиапромышленности для обороны страны, акцентировав необходимость создания именно ракетной техники. Собрать в кулак все скромные ресурсы и кадры Поднебесной был призван важнейший долгосрочный документ, разработанный Госпланом и Академией наук. К работе над ним привлекали не только лучших китайских, но еще 640 советских специалистов. В соответствии с перспективным планом был учрежден комитет по планированию во главе с маршалом Чэнь И. Содействие ускоренному развитию ракетно-ядерной программы не ослабло даже после проведения в 1956 году 20-го съезда КПСС. Мао Цзэдун возмущался критикой культа личности Сталина. Не одобрял он и стратегию мирного сосуществования. Но это не мешало ему принимать растущую помощь, которую Хрущев буквально выбивал из наших ограниченных ресурсов, преодолевал недовольство некоторых членов Политбюро чрезмерной щедростью в отношении Китая. В апреле 1956 года была достигнута договоренность о помощи Китаю в строительстве 55 новых предприятий оборонной промышленности. Следующий этап наступил через год, когда высокопоставленная делегация китайская во главе с вице-премьером Госсовета маршалом Не Жунжэнем провела в Москве 35 дней, согласовывая целый пакет помощи. Подписанный 15 октября документ, очень объемный и вошедший в историю российско-китайских, советско-китайских отношений, этот документ предусматривал передачу технологий изготовления ядерного оружия, предоставление образцов ракет и технологий их изготовления, участие в строительстве полигона. По этому соглашению уже с начала 1958 года в Китай стали прибывать советские специалисты-атомщики, участвовавшие в нашей программе. Всего в период с 1950 по 1960 год, когда мы прервали, отозвали наших специалистов, в Китае побывало около 10 тысяч советских ядерщиков. С их помощью была выбрана площадка полигона в Синьцзяне, озеро Лобнор. Они помогли построить и в конце сентября 1958 года запустить первый китайский реактор. Сам Хрущев в мемуарах писал, что тогда СССР гнал и гнал секретную военную технику, ракеты, заключил договор о производстве атомной бомбы, дал ее макет. Эффективность советского опыта была настолько высока, что в мае 1958 года министр иностранных дел Чэнь И громогласно заявил, что Китай вскоре будет иметь свою атомную бомбу. Пропорционально успехам ракетно-ядерной программы росла напористость Пекина, вылившаяся в августе 1958 года в так называемый тайваньский кризис. Американские авианосные группы с ядерным оружием на борту подтянулись в Тайваньский пролив. В Пекине же рассчитывали на советский ядерный зонтик. Но главное, готовность Мао Цзэдуна справиться с американским бумажным тигром была несовместимой со стремлением Хрущева договориться с Западом о частичном запрещении испытаний ядерного оружия, развивать политику мирного сосуществования. В результате, в середине 1959 года, Москва официально уведомила Пекин, что дальнейшая передача ядерных технологий прекращается. В 1960 году из КНР были отозваны советские специалисты, в том числе ракетчики и ядерщики. Прекращение советской помощи вызвало замешательство в Пекине и затормозило ракетно-ядерную программу. Но еще более существенным тормозом стал большой скачок, который начался в Китае с 1958 года.
Он ослабил все народное хозяйство в целом и втянул полуголодных участников программы в бесконечные политические ритуалы. Перед руководством страны встал вопрос вообще о целесообразности продолжения программы. Возобладали оптимисты, и на совещании в Бэйдайхэ 6 июля 1961 года было решено идти к цели и даже ускорить темпы. Маршал Чэнь И заявил: «Пусть даже мы останемся без штанов, но все равно достигнем мирового уровня вооружений». За успехами китайских оружейников с неподдельным интересом следили в Вашингтоне и в Москве. Данные американской разведки подтверждали, что в атомном городе, вблизи озера Кукунор, в китайской провинции Цинхай, в решающую стадию вошли работы по подготовке первого испытания. А на полигоне вблизи острова озера Лобнор уже завершается строительство вышки. В январе 1963 года президент Джон Кеннеди заявил, что ядерный Китай стал бы огромной угрозой будущему человечеству, свободному миру и свободе на всей Земле. Кеннеди рассматривал несколько вариантов нанесения упреждающего ядерного удара и даже надеялся договориться с Хрущевым о совместных действиях. Аналитик по проблемам безопасности Гарвардского университета Харви Саймон на страницах сетевого издания History News Service так описывает один из сценариев. Американские и советские бомбардировщики пролетят вместе над китайскими ядерными сооружениями, и каждый сбросит по бомбе. Только одна из них взорвется, что не позволит определить, американская или советская бомба вызвала грибообразное облако над руинами центра. Эта схема напоминает действия расстрельной команды, у которой только одно ружье заряжено боевым патроном. Стратеги Белого дома таким образом верили, что ядерная расстрельная команда позволит США снять с себя полную ответственность за содеянное. Кеннеди, как известно, не успел привести свой план в исполнение, его подстрелили. Но сама безумная идея продолжала жить и после его убийства. Газета «Нью-Йорк Таймс» недавно, 21 мая, писала: администрация президента Джонсона, Линдона Джонсона, какое-то время раздумывала, не пригласить ли Советы поучаствовать в совместном ударе по китайскому ядерному полигону на озере Лобнор. Но американцы от этой идеи отказались, сочтя ее слишком опасной. Был ли этот план доведен до сведения советского руководства? Об этом американские авторы не сообщают. 16 октября 1964 года над озером Лобнор поднялось грибообразное облако. Но не от американской или советской, а от китайской атомной бомбы. Президент Линдон Джонсон назвал тот день самым черным и трагическим для свободного мира. Следующий черный день наступил 17 июня 1967 года. В Китае была испытана первая водородная бомба. Идея ядерной кастрации Китая не была предана забвению даже после первого взрыва над Лобнором. К ней, по утверждению китайских историков, вернулись советские руководители в 1969 году. В уже упоминавшемся историческом обозрении при газете «Жимень-Жибао» была опубликована серия статей о событиях 1969 года. После столкновений на острове Даманский в феврале и озере Жалан-Ашколь в августе Советский Союз был готов нанести ядерный удар возмездия. Ядерные атаки всерьез опасались в Пекине. По приказу Мао Цзэдуна глубже рыть туннели, шире запасать зерно, по всей стране начали строить бомбоубежища. Были рассредоточены войска, корабли и самолеты. Населению раздали стрелковое оружие. Руководители партии и правительства разъехались по запасным бункерам. По версии пекинских историков, 20 августа советский посол якобы проинформировал о плане президента Ричарда Никсона и попросил США сохранять нейтралитет. Эта идея Никсону категорически не понравилась. То ли жива была обида за отказ Москвы провести совместную ядерную кастрацию в 1963 году, то ли были опасения поставить под угрозу жизни и здоровья 250 тысяч своих солдат на азиатских базах, то ли уже прорабатывались планы использования Китая в противостоянии с Советским Союзом.
Ведь совсем спустя несколько месяцев буквально, в феврале 1972 года, Никсон и Киссинджер прибыли в Пекин. Могут быть и другие предположения, однако факты таковы. Уже 28 августа «Вашингтон-Пост» опубликовала утечку из Белого дома о советском плане. А 15 октября Киссинджер пригрозил советскому послу, что в случае нападения на Китай Соединенные Штаты не останутся в стороне и разбомбят 130 объектов на территории СССР. Я думаю, что ядерный вариант действительно существовал, по крайней мере в кабинетах Генерального штаба, которому полагается разрабатывать все возможные способы обеспечения безопасности. Однако реальным ответом Москвы на резкое ухудшение обстановки с вчерашним союзником стала не горячая, а многолетняя холодная война, последствия которой для Советского Союза были самые неблагоприятные. Расстановка сил на мировой арене изменилась кардинально. После встречи Мао Цзэдуна и Никсона, после подписания шанхайского коммюнике 1972 года и особенно после поездки в США Дэн Сяопина зимой 1979 года и последовавшей после этого войны с Вьетнамом. Из угрозы свободному миру Китай превратился в союзника по борьбе с советским гегемонизмом. В Китае тоже исчезло ощущение угрозы, и поэтому ядерный арсенал все эти годы наращивался весьма умеренными темпами. Экономия военных расходов ускорила мирное возвышение Китая. Зато Советский Союз, оказавшись перед возможностью, вероятностью войны на два фронта, напротив, внес непомерные расходы и в Европе, и в Азии. Проморгав превращение Поднебесной в мощную державу и соперника, американские элиты спохватились и начали ее сдерживать еще во времена правления президента Обамы. Но качественные изменения в американо-китайских отношениях наступили уже при Дональде Трампе. Они стали довольно неожиданными для всего мира, включая и сам Китай. Снова изменилась расстановка сил на международной арене и в треугольнике Москва-Вашингтон-Пекин. Инициированная Америкой холодная война против Китая всего за два года на наших глазах охватывает все новые сферы двусторонних отношений. И в течение обозримого будущего имеет шансы стать горячей. В Пекине адекватно оценивают угрозу своей безопасности. 26 мая этого года председатель Си Цзиньпин обратился к военнослужащим, депутатам ВСНП, парламента китайского, с таким приказом. Осознанно готовиться к худшему случаю. Наращивать военное обучение и боевую подготовку. Своевременно и эффективно справляться со всеми видами сложных ситуаций и решительно защищать суверенитет, безопасность и интересы развития государства. Сколько у меня еще? Заканчиваю. Все, тогда заканчиваю. Среди худших случаев, которые просчитываются в китайском генштабе, наверняка приоритетное место занимает ядерная атака. Об этом писала на днях газета «Нью-Йорк Таймс». Вне всяких сомнений, китайцы совершенствуют свой арсенал, и у них имеется лишь 300 единиц ядерного оружия большой дальности по сравнению с 1550 единицами у России и Китая. А новый переговорщик президента Трампа по контролю над вооружениями по имени маршал Биллингсли недавно провел секретный брифинг для российских военных и дипломатов в Вашингтоне. Он поделился доказательствами того, что Пекин занят ударным наращиванием арсенала и назвал эти усилия крайне тревожной попыткой достичь паритета с арсеналами США и России, которые накапливались десятилетиями. Вот такой краткий обзор, к сожалению, не законченный, но поверьте, что в Пекине очень реально сейчас комментируют возможность ядерного столкновения и считают, что возможным вариантом в районе Южно-Китайского моря или Тайваньского пролива ограниченные столкновения с использованием тактического ядерного оружия. Ну, будем надеяться на лучшее. Авось пронесет. Спасибо большое, Юрий Владимирович. Весьма интересно. Одно только попутное. Вот у вас есть какие-то документальные подтверждения того, что в 1969 году советский генштаб разрабатывал такие планы? Все это похоже на активные мероприятия разведки. Вы знаете, у меня нет доказательств и обратных.
И поскольку мы с вами, как работники ЦК КПСС, знаем, что документы хранились и уничтожались, да, то я думаю, я не исключаю такой возможности. Дело в том, и что мы же историки. Понимаете? Вы работали в отделе международной информации. Международной информации, а я в международном отделе. Да. И в нашем секторе, кроме всего, кроме Японии и всех остальных, значит, юго-восточных стран, мы занимались и Китаем. Да. В том числе Тайванем. Вот я никогда не слышал ничего подобного. Не могло мимо нас проходить это. Да, ну вот, вот видите. Да, ну вот видите, видите, значит, прошло. Да, нет, естественно, я бы, например, поддержал такую идею в плане активного мероприятия, дать понять, что вы, ребята, знаете свой шесток, и если что, так, пожалуйста, о том, что в Генштабе разрабатывали такой план. Ну, ладно, тем не менее, большое спасибо, очень интересно. Да, да, новая информация. Да, будем думать. Да. Так, коллеги, и в заключение, опять-таки мы не уходим от Китая. Сяо Юй, доктор исторических наук, доцент университета имени Сунь Ятсена из Китая. Тема «Общественная реакция Китая на бомбардировки Хиросимы и Нагасаки». Прошу дать видео. Здравствуйте всем. Меня зовут Сяо Юй, доктор исторических наук Пекинского университета, а теперь я работаю на историческом факультете университета имени Сен Сена. Тема моего сегодняшнего выступления – влияние взрыва атомной бомбы на Китай в 1945 году. В 1944 году советская армия освободила Ленинград, Крым, Одессу и Минск. Под руководством Сталина советская армия вернула себе все земли, захваченные в июле советские войска воевали за пределами Советского Союза и освободили Болгарию, Венгрию и Чехословакию. В июне этого года британские и американские союзные войска высадились в Нормандии, открыв второе европейское поле битвы. В том же году военные США также одержали блестящие победы на Тихоокеанском поле битвы, и США начали приближаться к Японии. Но на поле боя Китая правительственная армия поддерживали беспрецедентные положения, потеряли большие участки земли в Хэнан, Хунан и Гуанси, потеряли от 500 тысяч до 600 тысяч военнослужащих. План высадки армии США практически невозможен. Министерство обороны США однажды сделало оценку, если войска США высадят в Японии, они потеряют как минимум 1 миллион солдат. Это слишком дорого для США. В то время США тайно разрабатывали атомную бомбу, но никто не знал, когда они будут готовы. Таким образом, обращение к Советскому Союзу с просьбой направить войска для решения японской проблемы предоставляется лучшим выбором для США. Если бы американская атомная бомба была успешно разработана, США не приняли такое решение. Условия, по которым Советский Союз должен был отправить войска, заключались в том, чтобы внешняя Монголия стала независимой от Китая. А также они надеялись получить право на аренду Дальянской, Люшинской и Китайско-Восточной железной дороги. Порт Люшин в России называется порт Артура. Это было неприемлемо для китайского правительства Коминтана. Начиная со 2 июля 1945 года, правительство Коминтана и Советский Союз начали трудные переговоры в Москве. В ходе переговоров китайская делегация не получила никакой поддержки от Англии и США и оказалась в чрезвычайно сложной ситуации. Сталин надеялся завершить советско-китайские переговоры как можно скорее.
и китайское правительство могло пригласить советские войска на северо-восток Китая, чтобы уничтожить японцев. Но с победой американских военных на поле битвы на Тихом океане китайская делегация не спешила в это время. Китайская делегация считала, если Япония объявит о своей капитуляции, для Советского Союза будет бессмысленно послать войска в Китай, и внешняя Монголия не будет независимой. 15 июля 1945 года первая атомная бомба была успешно испытана в США. Это имело большое значение для США. США быстро приняли решение сбросить атомную бомбу на Японию. Во-первых, атомная бомба могла быть использована в качестве стратегического оружия, чтобы заставить Японию сдаться как можно скорее. Во-вторых, атомная бомба также могла быть использована в качестве дипломатического оружия для сдерживания Советского Союза. 6 августа 1945 года США сбросили атомную бомбу на Хиросиму, Японии. 150 тысяч человек превратились в пепел, а 10 людей подверглись воздействию ядерной радиации. 9 августа США сбросили вторую атомную бомбу на Нагасаки, убив около 80 тысяч человек. Глава китайской делегации в Москве Сун Цзивэн был очень рад этому, потому что он считал, что если Япония сдастся, то Советскому Союзу больше не будет причин отправлять войска на северо-восток Китая, и внешняя Монголия больше не будет отделяться от Китая. Однако Сталин не стал ждать приглашения китайского правительства и официально объявил войну Японии 8 августа. 1,5 миллиона советских красноармейцев вторглись на северо-восток Китая, внешнюю Монголию и на Корейский полуостров тремя путями и начали жестокую атаку на японскую армию. Сталин сразу же вызвал Сун Цзивэня и сказал ему, если китайское правительство согласится на условия Советского Союза, советская армия будет выведена через 3 месяца после окончания войны. Если китайское правительство не согласится, советская армия будет находиться на северо-восток Китая в течение длительного времени. Сун Цзивэн был очень зол. Он решил немедленно вернуться в Чунцин, потому что он знал, если он напишет договор о независимости внешней Монголии, он будет опозорен. Поскольку он был родственником Чанкэши, Чанкэши не наказал его. Наконец, министр иностранных дел Китая Ван Шичи подписал китайско-советский договор о дружбе и союзе. После взрыва атомной бомбы в большом масштабе сообщили об этом в Китае. Газеты правительства Коминтерна и Синхуа-Рибао ГПГ. Тем не менее, Синхуа-Рибао воспроизводил только содержание центральной ежедневной газеты правительства Коминтерна. В то время лидеры ГПГ были более беспокоены тем, как после войны победить правительство Коминтерна. В основном они ничего не знали об атомных бомбах. Когда Мао Цзэдун во второй раз посетил Москву в ноябре 1957 года, он ошеломил всех сказанными словами в Кремле. Он сказал, «В США есть атомные бомбы, а у нас лучные гранаты. Ядерные войны не страшны. Из 270 миллиардов человек в мире половина из них мертва, а еще половина жива». Это полностью доказало его глупость и незнание ядерного оружия. Кстати, исследования доказали, что почти все технологии атомной бомбы Китая происходили из Советского Союза.
Трагедии в Хиросиме и Нагасаки подтвердили, что ядерные войны очень ужасны. Единственный результат – это полное исчезновение человечества. Два месяца назад, то есть 14 мая, главный редактор Global Times Китая Ху Сичин опубликовал статью, в которой говорилось, для того, чтобы обуздать стратегическое амбиции США, Китаю необходимо увеличить количество ядерных боеголовок до 1000 штук. Я считаю, это очень глупая идея. Мировая обстановка дается нелегко, и каждая страна и каждый человек обязаны поддерживать мир во всем мире. На этом моя речь заканчивается. Спасибо всем. Так, товарищи, уважаемые, наша программа исчерпана. Я считаю, что все выступления были весьма содержательны и обогатили нас в значительной степени. Теперь задача распространять видео, которое мы подготовили, поэтому просьба будет Елене Анатольевне направить нам ссылку, а мы будем ее уже распространять и по своим каналам. Вот я думаю, что у нас еще остается некоторое время для того, чтобы задать вопросы и поучаствовать в обсуждении тех докладов или, может быть, свою точку зрения высказать по тем или иным проблемам. Как тут обозначено, от 3 до 5 минут. В этом мы сами заинтересованы. Поэтому и те, кто уже выступал, могут тоже что-то добавить. Я вас призываю к вопросам и выступлениям. Вот заместитель министра рыбного хозяйства СССР Вячеслав Константинович Зеланов, профессор, академик. Слушаем вас. Помещается? А, вот там, сейчас я покажу. В середине. Большое спасибо, Анатолий Аркадьевич, за представленную возможность поделиться некоторыми соображениями и сказать спасибо организаторам этой великолепной конференции, которая дала возможность и мне услышать и многое нового понять. Безусловно, в пределах регламента я бы хотел поделиться 3 соображениями. Но сказав при этом, я сторонник и разделяю те точки зрения, которые здесь прозвучали. Некоторые из них, на мой взгляд, очень смелые, далеко идущие. Но, тем не менее, они дают почву для размышлений. Итак, 3 соображения. Первое – личные впечатления, которые на меня произвели при посещении Хиросимы и Нагасаки в свое время. Я 2 посещал, будучи уже вне государственной службы, приглашен Японской ассоциацией рыбаков. И, конечно, меня поразило, как вы здесь уже отметили, та скудность информации, которая есть и в Хиросиме, а в Нагасаки тем более. И если можно на какую-то долю секунды согласиться, что бомбардировка Нагасаки, она там преследовала судостроительную всю промышленность, которая была, а именно там строились и авианосцы японские, то объяснение Хиросимы, да и самой Нагасаки как города, это не находит никакого, так сказать, обоснования. Вот в беседе с японцами я всегда интересовался, ну как вы вот относитесь, американцы нанесли вам такой огромнейший ущерб. Они как-то спокойно реагировали, что ну вот случилось так, мы сами в какой-то степени виноваты. И, конечно, отсутствие языка японского, оно многое не дает увидеть и узнать. Но, тем не менее, более откровенные японцы высокого ранга, они мне
объясняли еще и такую версию, что да, американцы поступили с нами очень жестко. Но вы не забудьте, доктор или министр Зилана, они повышали ранг на одну ступеньку, что они нам сохранили императора, и они нам сохранили императорский строй. И третье приводили довод. Да, американцы правили после войны, но фактически это осуществлялось через правительство Японии. И эти факторы действительно играли, потому что это консолидировало японскую нацию. Вот это впечатление личное. И что хотелось бы высказать и побудить. Здесь прозвучало в выступлении руководителя, будем так говорить, или председателя нашей сессии, что до сегодняшнего дня нет правовой оценки атомной бомбардировки. Это огромнейший минус. Можно все что угодно, так сказать, говорить, но вдумайтесь, впервые в мировой практике осуществлена эта варварская, так сказать, средство не принуждения, а уничтожения человека. Впервые. И не надо забывать, что американцы дважды по отношению к японцам применили вот эти методы. Вспомните, как они всех японцев собрали на восточном, на западном побережье Соединенных Штатов и все, будем так говорить по-нашему, в концлагере отправили. Это же тоже они впервые применили. И вот эти две составляющие, депортация японцев и атомная бомбардировка, они должны побудить нашу научную общественность, пусть даже на научной такой среде пройдет вот эта консолидированная оценка юридическая, как противоправные действия против человечества. Вот это первое. И второе соображение. Мы проводим свою международную конференцию в 75-летие Дня Победы над Японией. И 3 сентября мы должны отметить этот день, так сказать, во всем своем патриотическом, пусть это пафосно будет сказать, понимании. И хотелось бы, чтобы наши организаторы серьезно отнеслись к этой дате 3 сентября и взяли бы, может быть, на себя инициативу или встали бы в один строй с теми, кто 3 сентября будет отмечать День Победы над Японией. Потому что и в докладах, которые здесь прозвучали, у всех прозвучало, что победную точку поставила разгром квантунской группировки. Но мы ставим и другую точку зрения. Это американская точка зрения. Это частично даже и японская точка зрения, что атомная бомба сыграла свою роль. Так вот это наше празднование 75-летия Дня Победы над Японии, оно должно дать мощный импульс не только внутри страны патриотическому движению, но и на международной арене, пригласив сюда, пусть даже чисто формально, и китайцев, и корейцев, всех, кто участвовал в этой победе. И, может быть, даже обратиться с каким-то небольшим воззванием от имени организации ученых, что надо достойно отметить этот день. Спасибо большое. Спасибо, Вячеслав Константинович. Так, кто еще хотел? Пожалуйста, Владимир Евгеньевич. Коллеги, я хотел поделиться некоторыми, на мой взгляд, любопытными наблюдениями, которые сложились в процессе, когда мы работали над этой книжкой и отбирали документы. В ходе реализации Манхэттенского проекта, как вам хорошо известно, создавались различного рода комитеты, координационные группы, куда входили военные, представители администрации, научного сообщества. Так вот, если в 1942-м, в 1943-м, даже в 1944-м году
в ходе заседаний этих органов в первую очередь обсуждаются чисто военные проблемы, и вопросы задают военные, а каковы будут масштабы применения нового оружия? Насколько эффективно оно будет с военной точки зрения? Как это скажется на дальнейшем ходе военных действий и так далее? То вот начиная с 1945 года все чаще начинают задаваться вопросы относительно геополитических последствий применения нового, хотя масштабы до сих пор остаются неизвестными, но тем не менее начинают задаваться вопросы. Хорошо, а как это скажется на отношениях союзников по антигитлеровской коалиции, вообще на расстановке сил в послевоенном мире? А стоит ли сообщать Советскому Союзу что-то, каким-то образом делиться с ним информацией? Ну и после того, как умирает Рузвельт и президентом становится Черчилль, такого рода вопросы становятся все более частыми и настойчивыми. Более того, вот Питер Кузник уже говорил в своем выступлении, военные начинают высказываться даже не то чтобы против применения, а задавать вопросы относительно военной целесообразности применения атомного оружия на данном этапе. И совершенно очевидно, что какие-то политические обстоятельства, политические аспекты начинают играть превалирующую роль. Ну и квинтэссенция, здесь известная фраза Рузвельта: «Дайте мне эту дубину, с помощью которой я поставлю русских парней на их место». Вот. А если говорить о каких-то геополитических последствиях атомной бомбардировки Хиросимы и Нагасаки, по крайней мере, в ближайшей исторической перспективе, то это, я бы сказал так, новое качество в отношениях ведущих держав антигитлеровской коалиции. Если в Ялте, несмотря на все трудности, Рузвельт, Черчилль, Сталин смогли выйти на какие-то компромиссы, которые открывали, если не перспективу, то, по крайней мере, возможность перспективы глобального международного партнерства в послевоенном мире, то вот демонстративное применение атомного оружия, о котором Советский Союз не был заранее поставлен в известность. А Сталин, конечно, был в полном курсе относительно всех этапов создания этого оружия. Вот это был, ну, я бы так сказал, первый похоронный звонок по тому будущему глобальному партнерству. По крайней мере, для Сталина, у меня нет в этом никаких сомнений, это выглядело именно таким образом. Спасибо. Я вот хотел еще, сейчас вспомнил вот выступление. Вот меня часто задают вопрос: вот японцы, они что, так уж смирились совсем? Мы были 5 лет назад, опять-таки вот по инициативе фонда в Хиросиме на 70-летие атомной бомбардировки. Вот. Дело в том, что в советские времена я почти каждый год участвовал в этих мероприятиях. А тут у нас был большой провал, и вот я так полагаю, что по инициативе Проханова и вашей была организована поездка, вот Юрий Вадимович тоже участвовал в ней, и там мы встречались с мэром Хиросимы, был задан вопрос, Проханов никак не мог понять, мы-то привыкли уже к тому, как японцы там под японцем. Он говорит: я не могу понять, они на вас бросили атомные бомбы. Они поубивали у вас там сотни тысяч женщин, детей, стариков. Вы им все простили? Может, такая какая-то кривая улыбка. Ну что, время идет. Дескать, ну как, вот они наши союзники. Но потом еще больше удивились наши товарищи, которые были впервые, когда они присутствовали на торжественной церемонии. Там выступали премьер-министр Абе, мэр, представители парламентских партий, представители Госдепа. Продолжалось это в дикой жаре где-то часа два, да? И слово «Соединенные Штаты Америки» не было произнесено ни разу. Все говорили 8 часов 15 минут,
6 августа на Хиросиму была сброшена атомная бомба. Вот и все. Вот вам ответ. Я японцами тоже, японцев интересуюсь. Как вы вообще ко всему этому относитесь? Почему вы так... Вы нам ничего не прощаете. А американцам, значит, все. Хорошо, даже 17% японцев говорят, что правильно сбросили. Вы спасли нас от советского вторжения. Такая пропаганда. А когда немножко разговоришь их там за чашкой этого саке, да, они говорят, вот вы знаете, американцы постоянно, вот они там долбят и свое население, remember Pearl Harbor, remember Pearl Harbor. А ведь мы тоже можем сказать remember Хиросима. Ну, чего ж не говорят. А сказать не можем, ибо сюзерен, старший брат, попробуй скажи. Но последнее время, это, кстати, благодаря Трампу, я должен сказать, что он вожжи ослабляет, и поэтому все больше и больше среди японцев уже появляется людей, которые в открытую говорят, ах, сколько можно-то? Но это, с одной стороны, может быть, это хорошо, а с другой, это очень опасно, потому что эти же японцы уже всерьез задумались, поверьте мне, об обладании атомной бомбой, ядерным оружием, причем не той, которая разрушила Хиросиму, а водородной и так далее. Если они 6 недель уже создана, и начинка, только начинка отдельно находится от бомбы. 6 недель. Причем это будет, извините, не какое-то примитивное устройство там времен 45-го года, а совершеннейшее ракетно-ядерное оружие они сейчас замышляют. А вы знаете их способности? Они могут создать такое оружие, которое и у американцев, и у нас нет. Поэтому вот эти вот наши напоминания, наша работа по разоблачению, так сказать, в том числе и не только американцев. Я вам должен сказать, что мы забываем один тезис. Я сегодня говорил об этом или нет? Не только американцы виноваты во всем этом. В этом виноваты японские политики того времени, генералы. Есть информация, что известный разведчик Онодера через 2 дня после Ялты, через поляка завербованного, который был послан в Лондон под псевдонимом Иванов, получил информацию полностью, вплоть до вопроса о Курилах и Сахалине, что Советский Союз через 2-3 месяца вступит в войну. И японское правительство это знало, такая телеграмма была. Это считается в Японии одна из загадок, где эта телеграмма, не могут найти ее. Но, опять-таки, вот тут китаец, что ли, или кто-то, китайский товарищ, говорили, что был меморандум Коноэ, опять-таки, через 2 дня после Ялты, где он говорил, что немедленно надо заканчивать эту войну, пока Советский Союз не вступил в дело. Далее. Ну куда уж откровеннее. 5 апреля 45 года официально объявляют, что мы денонсируем пакт. Кстати, об этом в японской пропаганде почти никто не пишет и не говорит. Напали, вор на пожаре и так далее и тому подобное. А то, что денонсирован был пакт, это об этом молчок. То есть я хочу сказать, что мы должны более интенсивно, так сказать, и активно напоминать, кто был виноват в Хиросиме и Нагасаки. Если они так обижаются, как некоторые у нас считают, на нас, то капитулируй вовремя, ведь это же было предупреждение прямое за 4 месяца. Капитулируй вовремя, не было бы ни атомных бомб, не было бы вступления Советского Союза в войну. Может, и от Курил там чего-нибудь осталось бы у них. Не надо. Друзья, я думаю, что прекрасная у нас произошла, состоялась конференция. Действительно, она была очень интересна. Я не говорю об ее актуальности. Я не знаю, много ли вообще сейчас в Москве и в научных учреждениях проходит конференция, но мне кажется, наша просто необходима была.
если она будет хорошо потом растиражирована, это будет очень-очень полезно и для общественного сознания, и для науки. Это наша честь, как говорится, как поборников исторической памяти. Правда, Победы, безусловно, поддерживает. Я хочу поблагодарить наших участников и Алексея Юрьевича, и Анатолия Аркадьевича, всех, вот, кто там сидит, наши коллеги. И, конечно, я хочу поблагодарить наш фонд, Елену Анатольевну Бондареву, Владимира Евгеньевича Романова, Александра Владимировича Музафарова, вот Марию Минину. То есть все у нас, ну, те, кто остались, ну, вообще за этим работа, конечно, и коллектива тоже. И в условиях, так сказать, пандемии мы еще за это время подготовки сумели упаковать 2000 книг, шкафы разобрать, переехать в менее дорогое помещение, это которое только вот еще наводим порядок, и сразу ни на один день ни бухгалтерия не переставала работать, ни вообще ни наши издательские проекты. То есть мы за пандемию выпустили несколько книг, подготовили вот сейчас мою переделанную. Нет, слава богу. Вот. Кто-то понемножку так вот, я раз в неделю там приезжала в фонд, и еще у нас пара людей вот так приезжала. И выходила и газета «Столетие», и обновлялись сайты, и работала бухгалтерия на дому. И все вовремя делалось. Поэтому мы, конечно, я считаю, заслужили, безусловно, такое звание работающего и очень актуального фонда, который объединяет авторитетных ученых, и в отличие от академических институтов, где утверждение ученым советом президиум приводит к тому, что книжка от написания до издания проходит 1,5 года, как минимум, а то 2. Мы как раз вот имеем возможность, и в этом ценность таких структур, которые используют как раз серьезных ученых из других, но они имеют возможность быстро и оперативно на злобу дня издавать серьезные книги, сборники документов и так далее. И, конечно, издательство наше, такое дружеское нам, с которым мы очень... Но все-таки историки стоят во главе, и у них помимо коммерческого интереса есть профессиональный интерес к этому, приверженность к этому историческому знанию. Сам Дмитриев написал прекрасные книги о Грибоедове, на документах и так далее. То есть это не чисто коммерческий проект. Конечно, он должен быть коммерческим, но я посмотрела, вот даже у них на ярмарке их лоток. Но это в основном книги по истории, причем такой очень. Вот. И даже если это вроде кажется какие-то жареные факты, они используют только настоящие, то, что достоверный документ, вот об этом они рассказывают. Поэтому, конечно, всех хочу поблагодарить, надеюсь на будущее сотрудничество. Будем теперь готовить к публикациям наши вот эти выступления. Конечно, мы бы очень хотели, чтобы для публикации в свои доклады добавили хоть понемножку сносок. Что добавили? Ну, пожалуйста, потому что... Что добавили? Ну, чтобы сносок. Ну, конечно, вот сразу, понимаете, мы все-таки все ученые, но как бы вот что-то говорят, вот данные, ну, тут, ну, напиши ты там, пусть по одной хотя бы сносочке будет на странице. А что мне делать? У меня вот, пожалуйста, уже опубликовано. Ну... Возьмете отсюда? Ну, можно и так, в конце концов. Но можно тогда сослаться, да. Обновлю. Да, ну, вы такой писучий и востребованный, что, конечно, вам очень трудно с вас требовать, чтобы вы каждый раз, каждую неделю рождали что-то такое совсем новое. Это невозможно. Я тоже вот даю интервью. Нюансов меня сейчас забирали много. Там по Крыму и все. Ну, конечно, я говорила то, что мной уже давно и одумано, и пережито, и написано. Каждый раз по-разному, но так далее. Поэтому огромное вам спасибо, друзья. И, друзья, как говорил Пушкин, прекрасен наш союз.